Что такое питомниковый кашель? Это комплекс респираторных заболеваний. Может быть бордотелиоз, который лечится только антибиотиками, возбудитель бордотелла. Может быть вирус, тогда антибиотик вообще не нужен, потому что это вирусное заболевание, и нам нужно что-то типа ранколейкина. Может Может. быть парагрипп, и даже может быть вызван кашель грибковой инфекцией. А грибковая инфекция, если мы начинаем давать антибиотик, то грибковая еще больше. Да, она может еще больше И развиться. питомниковый кашель это как бы ни о чем, потому что мы не знаем возбудителя.